мы хотели поздравить всех родственников да, и папу с рождением первого числа девочки 3 852 сантиметра 835. Дорогая, это тебе. Спасибо. Все вас поздравляю. Начнем по порядку. Спасибо нашей звездочке, что собрала таких замечательных людей. Спасибо всем большое. Зоздочки, бабі. Кожного разу вітаємо першого маленького жовтоводця, сьогодні жовтовод, мабуть, може сказати. Дуже чудовий, чудова подія. Це перший, ви знаєте, все такий, можна сказати, публічний захід цього року. Дуже чудовий захід, особливо радує те, що народилася дівчинка, як говорять, це символ того, що нарешті прийде мир в нашу країну. Дай Бог, щоб дитина була здорова, щоб батьки були щасливі, задоволені від себе особисто, від міської влади, зручення міського голови. Дозвольте вас привітати, Расити вам пам'ятну листівочку, так у підписано. Yeah, Зберігається, коли виросте, покажете. А також трошечки сувенірів, які я сподіваюся, трошки допоможуть oh, вам в здоров'ї вихованні вашої oh, діточки. Ви вже вирішили, як назвете, чи ще це? Так, вже ім'я єксівна. Да, так что мы уже все определились, два сына у нас и теперь у нас девочка, и мы очень счастливы от того, что теперь у нас доченька, хотя два сына тоже прекрасно. Третья удачная попытка. Да. Третья удачная попытка. Да, за, за, эту попытку это, конечно, спасибо Богу за то, что он дал именно доченьку. Потому что мечта была, заказы были, но было два сына пока до этого. Вот. Э, хочу сказать э, за наш роддом, честно, вот мне очень приятно. Я здесь 20 лет назад первого родила, 10 лет назад второго ребенка родила. И вот сейчас, вот уже когда за третьим разом, получается, уже как бы пришли за девочкой, хочу сказать, у нас тут великие перемены, очень. Э, есть с чем сравнить, потому что у меня так выпало возможность. Это, да? И я хочу поблагодарить вообще медперсонал весь. Все абсолютно сработали очень хорошо. Хочу сказать, отношение было и раньше отличное, но технологии современные, это сейчас вот, действительно очень важно для нас. Знаете, как, когда приходишь и здесь очень важно мнение мамы и как ей удобно. И учитывается, как удобно ребеночку, в первую очередь, это очень хорошо. Хочу сказать, это, знаете, как, когда смотришь где-то за границей, да, люди вот там в роддомах, это все по-другому, другой подход. То сейчас для нашего маленького города, когда здесь приходишь и все совершенно поменялось, это очень, ну, как бы, скажем так, я, скажем, восхищена. Потому что э, есть возможности, когда уже сравниваешь, да, и пройдя вот эти годы... В общем удобно, скажем так, да. Уже мама, она учитывается, как, э, скажем так, ее э, сохраняется как бы и покой, и удобство, и то, что здесь весь персонал, и да, и уют. И весь персонал, хочу сказать, очень внимательный, очень. Я на отличное смене, скажем так, да, э, ну, принимали роды, да, у меня вот. Участвовали, девочки. Но Я посмотрела, вот всі ці дні, що я п'ять днів була, Здесь весь персонал отлично, скажу, відноситься к нам, ко всем. абсолютно. Ну, без разницы, Хочу, Тоді ми приєднаємося да. до вашої подяки. Їм, так, Щиро подякуємо ще раз усім медикам, які вам допомогли і допомагають всім нашим жовтоводцям. Побажаємо їм також всього найкраще. Так? От. Ну, а тепер ще приєднається да. до наших привітань у справах. Семьи, семьи молодец, физической культуры и спорт, чудовые такие. Расскажем вам про те еще возможности, а у вас теперь Мы присоединяемся к поздравлениям, желаем здоровья вашей девочке, вам терпения, мужества для того, чтобы поставить эту девочку на ноги и чтобы она вошла в свет гражданкой Украины и патриотом Украины. И хотим вам рассказать, что вы теперь у нас многодетная семья. Мы приглашаем вас в отдел для оформления посвящения и чтобы мы вам предоставили статус в многодетной семьи, которая дадут вам определенные возможности. Ну, о возможностях мы расскажем <как> уже. Спасибо большое. Хочу поблагодарить всех людей, пожелать им счастья, здоровья и удачи. Очень хорошая традиция от местной власти. Мы ну, восхищены, как говорится, благодаря юной звездочке нашей. Вы, как говорится, стали знаменитыми. Можем чуть-чуть показать. Чуть-чуть показать, если будет видно. Крошка наша. Звезда, она решила первого числа просто уже сразу позировать. Поэтому она дождалась 1 января. Ну, так, стать звездой. Красивые родители, да, красивые дети. Мы сорвались.